É um Muito очень плохо, потому что с коляской невозможно проехать. Ни улицу переехать невозможно, если где-то, может, еще на тротуарах прочищено, то через дорогу переехать невозможно, потому что сугробы. Есть участки очищенные, а есть участки, которые просто закапываются по колено. Вчера наблюдала на Бердичевская дедушку, которую, я так понимаю, просто как волонтер сам очищал. Спасибо им большое. Вот и все. Я как хотела, чтобы она уловила на, кра... на тротуары, Допустимо, вони почищені на центральних вулицях, а у дворах вони зовсім не почищені. Найбезпечніший, мабуть, шлях пересуватися на санях, тому що так, таке, така каша просто на, на дорозі це неможливо просто. Жінки ще там дуже сильно. Эффекта не достигнуто по одной простой причине, что отвалы, которые образовались возле дорог, да, все-таки перекрывают угол рассеивания средствами ПГМ. Я всю ночь занимался объездом города. В принципе, результат, вы опять вы видите, достаточно позитивный. На твердую четверочку ребята отработали. Порядка где-то 20 единиц техники было задействовано. В 12 часов ночи грейдер работал по проспекту. И могу сказать, что пощерся. Друг за другом в обойме шли там 5 единиц техники, так называемые бочки в простонародье, если сказать. Бишофитом, опять-таки же, обрабатывали мосты, но все-таки проблема по тротуарам, она остается. Хотя со вчерашнего вечера, где-то с 6 вечера, вышли, вышла техника, вернее, жилищных предприятий. Это было 17 единиц, так называемых, тумов задействовано. Но через 2-3 часа уборки тротуара снежный покров опять образовывался. На сегодня, на утро имеем, скажем, опять-таки же негативную тенденцию. Как будем этот решать вопрос? Городские власти будут выделять с инициативы Сергея Ивановича где-то порядка 15 миллионов на закупку дополнительной техники. Вот сейчас разрабатывается, скажем, новый алгоритм уборки города с учетом приобретения новой техники. Мы сегодня уже проводили в телефонном режиме пока что переговоры с компанией GCB. Это приобретение шнекороторов снеговых, которые будут загружать снег сразу же в машину. В среду произойдет определенный у нас обмен опытом. Приедут, приглашаем вернее сюда представителя с одного города еще не говорю, который имеет опыт, конечно это маленький городок, но тем не менее, то есть они еще раньше пошли в использовании новой современной техники, посмотрим, что нам предложат, куда нас направят, и из этого дальше уже будем исходить. Это перспектива, скажем честно. Не все так просто, но э, к этому идем. И мы должны к этому прийти, чтобы зима 17-18 у нас уже прошла под, э, скажем так, новыми флагами и новым качеством уборки города.